Ему просто интересно, кто там, что там. Вот там его чуть-чуть видно, он просто спит. Вот, вот. Тебе интересно, Вжик? Вжик, Вжик. Слышишь звуки, что грызет это семечко? А это слышит и, ну, ему любопытно. Это же котенок еще. Ему 4 месяца только будет, когда будет Пасха. Кстати, с днем космонавтики вам. Ну ладно, всем пока.